Купил вот такие вот кроссовки себе Nike. Проходил буквально месяц, и подошва начала скрипеть. Не понял почему, смотрел кучу видео разных, что тут может быть. Проверил все стельки, все вытащил. Тут подкладка немножко отклеилась. Взял шприц, залил вот сюда вот клей через иглу. Все просохло, начал проверять, наступаю, все равно скрипят. Скрипят где-то в районе пятки. Вот такая здесь пятка, такая вот подошва. Что делать? Начал искать, опять смотрел видео, ничего не нашел. Начал смотреть сам. Лазил, крутил их и понял, что вот эта вот нижняя подошва, когда пятка наступает, соприкасается с верхним слоем. И там резинка и сверху, и снизу, и вот они скрипят. Оказалось все очень просто. Взял кусочки войлока и вот сюда вот тоненькие полосочки вставил. И сбоку, и сзади, между ними. И все, скрип пропал. Ничто ни обо что не трется. Все замечательно. Может быть, кому-нибудь это поможет. Все, спасибо, всем пока.